сижу, значит, такая. Здрасте. Давайте, блядь, подумаем. А что, если действительно таки я охуела? Я тут, может быть, просто инициирую хуйню. Такая, знаешь, типа, доебалась, так сказать, до человека. И занимаюсь насилием. Действительно, давайте подумаем. Ой, нет, ну вот серьезно. Понятное дело, что, да, у меня, может быть, у меня, кстати, даже и вот такое бессилие, вот эта фрустрация из-за того, что, ну, вот я же от конкретного человека конкретно что-то хочу, да. И, например, охуеть, сейчас неожиданная новинка. Хопа, от Артюши, да? Хочу, чтобы денег давал на ребенка. Охуеть вообще. Вот, очень редкая ситуация, да? Неожиданная. И, в принципе, я баба необычная такая, знаешь, как говорится, быть нормальной бабой. А тут херак, да, и приебалась. Ну, давайте подумаем, конечно. Что бы сделала нормальная баба? Нормальная баба, надо сразу понимать, что иметь в виду. Это такая баба, как Ольга Бузова, моя любимая. Или еще более любимая наша бабулечка, да? Нормальная баба пошла бы сама ебашить. А чё ты не работаешь? Иди работай на завод уборщицей. Вот, в принципе, что сделала, так сказать, Ольга Бузова, распространив свое прекрасное еблище на тампонах. Моя маман то же самое в свое время сделала, чем как вот это объяснить? Ну ладно, я вот сейчас начинаю, да, уже ерничать. Суть в том, что если начать заниматься, да, какими-то вот такими делами, пойти против себя, начать заниматься тем, что, ну, что тебе не близко, что ты не любишь, что ты делаешь через силу, а в принципе, ну, не по отклику, да? Ну, что получается? Ёб твою мать. Я говорю, блядь, вот реально, вот сейчас я себя чувствую вот реально сумасшедшей. Вот более сумасшедшей я, наверное, еще никогда себя не чувствовала. Это пиздец, который раз я уже одно и то же. Я понимаю, что, блядь, ну это такая пластинка, ее настолько заела. Но ёб твою мать. Если тут есть кто-то умный, которого заебало, который... Так, может быть, вы мне подскажете другой вариант? Как по-другому бы, знаешь, так как бы... А что же вот делать в такой ситуации? Нихуя не делать, да? Так не поверите, я вот так и сижу и нихуя не делаю. Ну, пишу. Не нравится, не смотри, пошел нахуй отсюда. Чё? Уже и попиздеть, что ли, не могу? Ну так вот, имеется в виду, что полный shit happens, если начать промышлять какими-то вот такими делами нехорошими, ну, пытаясь заработать, да, денег, похуй как, там суть в том, получается, что ты идешь по головам. То есть, если ты что-то делаешь, то, что тебе против твоей, так сказать, природы, да, то, что ты не хочешь делать, ты начинаешь себя ненавидеть, соответственно, естественно, тебе срать на всех остальных, тем более.
Вот, ну, как бы я говорю, тут с моей семейкой я 100 раз уже приводила примеры, да, того, к чему это привело, когда вот такая, э, ой, мать-героиня пошла, так сказать, спасать. Ну, вот Бузова на тампонах, мне кажется, это лучший пример. Вот, поэтому... То есть, знаешь, это такой, получается, бизнес по-русски, когда, ну, если ты один шаг просчитал, да, и да, сегодня вечером ты получишь деньги. Но завтра тебе наступит такая пизда, что ты уже просто из нее не вылезешь. А посему, уж тоже, посему я как бы такая сижу, думаю, ну а чё? А хули нет? Ну да, я себя чувствую сумасшедшей абсолютно, знаешь, вот просто попка-дурак, блядь. Ну давайте подумаем. Ну что, почему нет? Ну давайте подумаем, какая я, блядь, охуенная-то манипуляторша, хитрожопая вот это вот, кто там еще? Ну, пиздец, как много, короче, захотела, ишь ты, как говорится, слишком хорошо устроилась. Охуеть, как много я хочу, когда хочу, чтобы папаша очнулся и начал хоть как-то, так сказать, принимать участие, не балабольством своим, а по делу, да, в жизни своего ребенка. Не, вот реально, вот я тут что еще могу сделать? Нихуя. Человек долбоеб, это понятно. Но, слушай, да, очевидно, это мне тоже давным-давно. Но когда я говорю, что я уже испробовала все варианты, я же имею в виду тот вариант, что я ведь пробовала вариант, когда так, все как бы, короче, все с ним понятно, ставишь крест, и все, ну, проехали, забыли эту историю, да? И я имею в виду даже не тот вариант, что я, знаешь, как это долбаная Бузова на тампонах, знаешь, когда я пытаюсь хуячить и кошить из себя, открывая маг, да, платежеспособную, я имею в виду пиздец, когда я, блядь, уже никого не трогаю. Окей, просто съебись тогда. Нет, человек, ну то есть я описываю степень пиздеца, да, то есть человек, когда его вообще уже никто не трогает, он идет и, так сказать, подает вот это вот все, совершает вот эту хуйню, организовывает мне проблем на год, да, которые я вот сейчас имела со всеми этими соцслужбами, судами и прочим насчет лишения родительских прав. То есть, понимаешь, в чем суть? Там же получается, что забить на эту историю, а это еще больше пиздец. Хорошо. Что же тогда требуется от меня? Нет, ну по любасу, значит, да, ну просто вот логически, знаешь, как вот задачи бывают по математике, по геометрии, теорема. Ну, блядь, давайте попробуем методом противного. Давай я тебя заебу. Как бы, так сказать, человека, который мне все пытался, да, там, вот это вот, знаешь, у меня был период, когда ёба-корёба, мне страшные сны снились. Я просыпалась, вскакивала, знаешь, когда вот это неприятно, в поту просыпаешься, вот этим, будь нормальной бабой, будь на... Блядь, ну хорошо. Опять же, давайте решать
задачу методом от противного, когда очевидно, да, так сказать, для меня, как для художника, как для ненормальной бабы, что человек не в адеквате, да, и давай как бы ты лучше признаешь вот этот свой неадекват, и ты будешь ненормальным мужиком, который просто хотя бы себе в этом признается, и, ну, прикинь, какой пиздец вообще совершит, но будет вот помогать своему сыну, да, просто давать денег там на него. Хуйня полная. Вообще, не вариант, конечно, понимаю. Вот. Ну, уже как бы я что? Ну, я уже сижу, рассказываю, да, так сказать. Откуда корни растут? Уже такая, ёб твою мать, Артюня, понимаешь? Просто дело в том, что вот я уже туда такая совершила этот обряд, операцию на открытое сердце. Я вот вскрыла свою ситуацию, да, показала вот свою семейку, как у меня обстоят дела. Все таки, ой, блядь, пиздец, конечно. Это же надо, как тебе не повезло. Я говорю, и причем опять же, уже повторяю в 100-й раз, ребята, а вы как бы уверены, что у вас не то же самое? У меня тогда пиздец. Давно там в зеркало-то на себя смотрели? Не, блядь, ты чё, не, у меня совершенно другое, мне просто тебя, бедолагу, да, тупенькую эту бомжиху, жалко. Начинаешь пальцем уже тыкать, да? Рассказывать, так сказать, прямо, ну вот уже в прямом смысле, что вот у нас, блядь, есть вот такой товарищ, вот так-то зовут, вот такая ситуация. А есть еще такой же товарищ, и точно такой же, не поверишь, но, блядь, вот один в один ситуации, понимаешь? И у него такая же хуйня. Ну, начинаешь вот рассказывать, да? Когда каша мешается, сидишь вот рассказываешь спокойненько. Что надо сказать? Добрый вечер блогу Раисы Колдырь. Добрый вечер. Привет из Питера. Так, кстати, на манеже так красиво, пошли лучше погулять. Супчик наливать. Ну и вот сидишь, как бы дальше продолжаешь, да, рассказывать, уже лыбишься, уже, ну, какая разница уже, что делать, да? Что, вот, как ни в чем не бывало. Супчик, привет там, блогу. Только что там вот месяц назад устроила пиздец, там суд был. Хуяк такая сейчас. Аля-ля-ля, ребята, не ссорьтесь. Я говорю, блядь, правда вы считаете, что я одна такая? Что это у меня вот такая единичная уникальная ситуация? Ну, уже вот прям пальцем натыкала, да, уже вот конкретно вместе с картиной, в картинках, да, с иллюстрациями, проиллюстрировала наглядно.
Ну, о чем я говорю? Я говорю, в принципе, о таких, мне кажется, ну, для меня это уже, блядь, ну, настолько скучная вещь. Ну, что ёба-карёба, да, всем нам не повезло с родителями, если так-то присмотреться. Ну, везде пиздец. Понимаешь, и не считаю я, что кого-то там, да, снимает с ответственности то, что там какой-то возраст. Понимаешь, вот просто одно дело, когда вот раньше они вот это вот все там нас воспитывали и так далее, и когда, ну, не было информации, понимаешь, просто никто не знал. А другое дело сейчас, когда уже алло, и ты такая алло, и такая алло, блядь, уже в тысячный раз алло, и нихуя. Я не знаю тоже, да, кто здесь хуже. Но все равно, мне кажется, надежда это больше, ну, даже вот чисто, да, опять же, как я люблю арифметически, если посчитать чисто по времени формирования этой привычки. Понятное дело, что если человеку, допустим, там 60 лет, то у него это на формирование этой привычки, да, ушло там, я не знаю, 50 лет, и вот прикинь, сколько лет понадобится для того, чтобы эту привычку искоренить. Ну, а естественно, когда, ну, чем меньше лет, тем все-таки, да, больше шансов, ну, и быстрее просто это все. Не то, чтобы шансов на самом деле одинаково. Быстрее просто это все произойдет. И вот когда уже... Ну, если я смогла отдуплиться, да, и так вот посмотреть на все со стороны и охуеть, но, ёб твою мать, ну неужели так сложно понять, да, что такая же у тебя мамаша? Причем на стольких примерах я уже это все показывала. Какой-то и там и Илюша, блядь, и Алёша, и кто там еще этот, я всегда забываю этого. А как же Андрюша? Ну с Андрюшей, потому что быстро по-манифесторски как-то. Но суть-то везде одна и та же. Ну, блядь, один в один. Суть в том, что это родители, которые рожали, так сказать, детей в надежде стать счастливее, которые не ебут вообще, не имеют представления ни малейшего о том, что такое, ну, там, любить, да. Но путались понятия, понимаешь, потому что вот это вот для человека одно и то же, что любить, что ненавидеть. Понимаешь, там же всего один шаг, это же все вот так очень быстро. И поэтому перепутались эти понятия. И поэтому вот это то, что на самом деле является насилием, воспринимается как любовь. И в полной уверенности люди находятся, да, и... Но имеется в виду, что да, ёб твою мать, ну хорошо, там, да. Я говорю, что у меня здесь совершенно нет никакой жалости, никакой вот... к возрасту. Мне вообще кажется, что, знаешь, с другой стороны, прожив уже такую жизнь, блядь, так ты давай отдуплись побыстрее. Ну нет же, нет, время. Так вот, недостаточно ли еще времени имеется в виду? Ну, с учетом того, что, ну, блядь, почему мне тогда достаточно? Ну, почему я тут вот одна сижу такая, распинаюсь. Но я же уже 100 раз уже бросилась, блядь, на эту амбразуру. Я же ору уже, я не знаю как. Я говорю, все трусы сняла, все эти чепчики, лифчики в небо. Ёб твою мать. Объясняю простую какую-то вообще, куда еще проще, куда еще очевиднее, что да, мне это надо. Конечно, мне выгодно, да, типа там, получать деньги. Но это, блядь, твой ребенок. Ты сам хочешь, чтобы у тебя были нормальные отношения с сыном. Ну, блядь, ну кому ты хуже делаешь? Когда ты такие вещи делаешь, когда вот это вот все начинает, задаешь человеку вопрос. Ну ты нахуя это делаешь-то, алло? Ты вот уже определился же вроде. Уже там жена.
Ёб твою мать, уже у тебя семья. Да угомонись ты. Обидела, жизнь испортила. Да ёб, и опять начинает. Испортила, обидела. Блять, я говорю, ребенок тут есть. Я плохая, пиздец. Ребенок есть. Ни копейки не получат. А почему? А потому что мамочка родила сына для того, чтобы он на нее хуячил. Точно так же, как папаша там какой-то, да, считаю, что ему нужен сын для того, чтобы, блядь, я сегодня смотрела, кстати, с какого-то хуя вдруг нарвалась на интервью с... Ну, ёба-карёба, вот ты теперь на этот раз еще. Интервью с Биланом. Как меня все заебали. Боже, как меня все заебали, а. Вообще, знаешь, мне самое главное, мне кажется, что... Ну, я же вот сейчас не выступаю. Вообще не выступаю. Я вообще никак. Просто молчу. И ёб твою мать. А когда я молчу, мне кажется, я еще больше внимания привлекаю. И ко мне еще больше лезут. Это пиздец. Это реально так. Мне даже кажется, что я... Из-за этого начинаю, ну, вот этот весь мой вот этот кич-пиздеж, он из-за этого, знаешь, потому что я, по-моему, стараюсь пугать. Что меня оставили в покое, чтобы ко мне не лезли. Ну, вот потому что реально, когда я молчу, пиздец вокруг меня начинается, знаешь, вот это. Так вот, смотрела сегодня Билана, Билана. К чему это я вот забыла, уже сбили нахуй в смысле. Да он там говорит, типа, вот ребенка хочу, она спрашивает, так а зачем? Ну вообще как бы такое, знаешь, интервью меня подташнивало. Конечно. Во-первых, я сидела, я еще думала, почему-то у меня такое было, что вдруг он 5-2. Нихуя, конечно, это такой четкий, я думаю, что 5-1. Но она молодец, она вот опять так, знаешь, выводила на то, что он такой сидит. А зачем ты, блядь, влез-то в эту политику? А нахера ты, типа, там в этой путинской кампании? А такой, ну я не знаю, я как бы за компанию, я не знаю. Ну, и в этом плане, знаешь, вот смотришь на него, а нахера ты в Самаре так упоролся? Я не знаю. Ну, я говорю, вот это просто, знаешь, это такой, мне кажется, ключ вообще. Это слово, которое просто волшебное слово в случае 5-1, которое просто тебе открывает этот путь для выживания. Всемирную любовь. Просто скажи, что ты не знаешь. Честно скажи, ты не знаешь. Все. И понимаешь, ну просто смотришь, ну дебилан, ну прикольный. Ну то есть как, там, я не скажу, что там какие-то супер позитивные эмоции от этого интервью, и, ну как, такое. Но... И, в общем, такой, да, говорит, ну зачем тебе ребенок-то? Чё ты, типа... Ну как? Ну, такой опять, я не знаю, ну как, ну а всем зачем? Ну чтобы вот еще был один такой вот, как я, чтобы как-то продолжение, да, вот. Продолжение, блядь. Не, я на самом деле еще больше всего, конечно, в этой всей истории, конечно, я в первую очередь о себе думаю. И я все как бы не могу понять, вот почему, какого хуя я-то попала так вот под такую сильную раздачу, почему я так встряла. Ну, и видишь, я же еще так жестко бегаю по кругу, потому что у меня вот с этими 4-6, один за другим, и вот эта история повторяется. Ну, имеется в виду, что, да, в разной степени, совершенно разные декорации, а суть одна и та же.
И каждый раз суть в том, что, ну, на какой-то хуйне человек обсирается. Ну, сыт, да, трусит, но причем на такой хуйне, знаешь, типа там как, ну, просто, да, там, мужику взрослому, давай поженимся. Ну, до дебилизма, знаешь, вот такой тупняк. Или там с любимым моим этим примером. Ну, тоже, да, доябываюсь я. Ну, доябываюсь. А что мне делать, если по факту, вот я говорю, получается, что когда я вообще забиваю, посылаю нахуй, то мне как бы дают еще больше эти, еще худшие задачи. То есть я такая, ну, понимаю, что так, мне тут надо сдать назад. Видимо, там я что-то еще не доделала. А там пиздец. Там просто пиздец. Я говорю, что вот так вот, ну, я откровенно себя чувствую сумасшедшей, просто ёбнутой на всю голову, потому что, ну, в принципе, вот так вот, если по уму, то для меня очевидно, что, ну, все, это конченый человек. Ну, это конченый человек. Ну, 7 лет, алло. 7 лет я пытаюсь объяснить те вещи, которые, в принципе, не надо объяснять, которые адекватный человек и так бы понял, да. Но другое дело, что... А здесь изначальная ситуация в том, что человек неадекватный. Да, как бы это уже такие параметры задачи здесь другие. Он изначально неадекватный. И я уже такая просто сижу, думаю, ну, блядь, ну, мне же надо как-то объяснить. Значит, у меня задача такая, типа, донести до человека как-то. Вот хуй знает. Это просто пиздец. Вы что в этой ситуации делаете? Такой тупик, такой тупняк. Сидишь просто, дятел, долбишь. Ни на что уже там не рассчитываешь, ни на что не надеешься. Просто сидишь, долбишь. Не, ну а вот что мне еще делать? А вот Рили, что делать? И тоже такая уже сижу, знаешь, думаю, ну вот ничего не делать, да, когда это как бы такое генераторское, надо что-то делать, просто заткнись. Так тоже, знаешь, вот если у меня была такая возможность, так сказать, ну, все дело-то в чем? Тупо, да, в выживании, в деньгах на еду, на какие-то вот такие вещи, да, там, квитанции и так далее. Ёб твою мать, да тупо на то, чтобы мне одной побыть, мне, блядь, выспаться. Вот в этом же все дело. И да была бы у меня возможность, ну, да, малейший вообще шанс, так сказать, не участвовать в этом говне, не решать вот эти вопросы, да, там, что, есть крыша над головой, есть еда, да, блядь, нахуя вообще вы мне все сдались, ей-богу. Вот меня, если бы меня вот так вот, в принципе, никто не трогал, знаешь, это я помню, я когда маленькая была, мы там, ну, до школы, по-моему, лет в 6, короче, мы переехали в другой дом. То есть, пока я ходила в садик, мы жили в домике, который на земле. Такой прям домик. И вот, ну, а там какой-то он совсем маленький был. И, короче, я помню, что там все были в одной комнате. И вот этот фарш, ну, это единственное, что я помню, на самом деле, вот из той истории, потому что я помню этот фарш, да, когда много людей вот в одном помещении,
Правда, единственное, у меня уже дедуля мне сделал домик настоящий деревянный во дворе. Личный мой дом. Он мне сам сделал. Вот, и мы там с Кузей сидели. Это у меня собачка такая была. И вот там мне было, конечно, хорошо. Ну, а вот потом, когда переехали, а там уже у меня была своя комната. Там уже большая квартира была с моей комнатой. И я еще, ну не знаю, как бы эту историю, в принципе, мне рассказывали, но я даже сама помню, что, ну там, типа, это вызвало какое-то э, удивление, что там, думали, что я испугаюсь или что. Короче, мне когда сказали, что вот это твоя комната, блядь, я там закрылась, и все. Как я люблю побыть одна, ёб твою мать. Как я люблю, когда никого нету. Когда никто меня не ебет, блядь. Когда вот я могу поспать одна. Блядь, когда никто не дергает. Как я люблю вообще вот просто тихонечко посидеть. Нет, я обожаю людей. Но когда я имею возможность отдыхать от них. Так вот, это все к тому, что я бы, да, была бы у меня такая реальная возможность, так сказать, забить хуй и... Так и в гробу я вас всех видала, ребята, ну вот честно. Ну прямо от всей души. Вот просто, ну нахрен мне не сдался. Но у меня ведь вот реально этой возможности нет. И мне приходится сидеть и устраивать, знаешь, вот так посмотришь, ну пиздец. Ну, ну это реально дурдом, понимаешь? Вот это Кащенко. Просто сейчас опять какую-то его фоточку, блядь. Может, уже эту его маман ёбнутую на всю голову найти. Запалить там какой-то ее этот заводик, что ли, найти. Что она там все с этой экологией, блядь. Знаешь, такой великий борец за экологию. Тоже, знаешь, там по растениям главный специалист. Все там переживает за эти все, блядь, рассады. Сука. Прикидываешь, да, вообще, когда сидишь, мало того, что ты уже заговнила человеку всю жизнь, так нет, блядь, ты это продолжаешь делать. И при этом, получая деньги на вот этой своей работе, за вот эту свою какую-то, блядь, говнорассаду, с вот этими своими охуенными вот этими теориями про экологию и какие-то там экологичные... Твою же мать, завали ебало, хочется сказать, сука, ёбнутая на всю голову. И вот опять же, ну неизвестно, кто тут хуже. Ну неизвестно. В этой парочке кто тут хуже. Потому что ей все-таки можно дать больше времени на то, чтобы, ну, я говорю, чисто арифметически, если человек, допустим, ну, как с любой привычкой, знаешь, там, типа, курил 10 лет, бросал 5. Ну, тупой пример, я не знаю, нет, тупой пример. Насчет курения плохой. Ну, какой-нибудь другой. Но, знаешь, всегда нужно время на то, чтобы как-то мышцы привыкли, да, вот, работать по-другому. Короче, вот эта система. И там, конечно, ну, именно в силу большего количества времени, там больше времени надо. Но ты-то, пидор, ты уебан. Ну, долбоеб настой сидит. Ну, не знаешь, что голова это определена. Это обидела, испортила жизнь, испортила, блядь. И тук-тук и испортила жизнь. Что вот делать?
5.